Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаем наш плейлист «Один на один с болезнью». Продолжаем поиски мира в себе и себя в мире. Вот, как и обещал, нынешний эфир мы делаем с турбазы. Турбаза находится в Тверской области. Это Верхневолжские озера, совсем близко к Селигеру. Не Селигер, но совсем близко. Это 4 озера, которые в 1854 году была построена плотина на Волге. Еще здесь тоненькая Волга совсем. И вот появились эти 4 озера. Я, в принципе, хотел сделать съемку около озера. Здесь небольшой ветер, волна, шум. И там просто это совершенно не слышно и будет не видно. Поэтому мы сделали здесь около домика, около мангала. А вообще мы как-то вот на турбазах отдыхаем уже традиционно, уже много-много лет. И на самом деле эта турбаза, с одной стороны, она приспособлена, в какой-то степени к людям на колясках, к инвалидам. Вот здесь пандусы есть какие-то вот минимальные приспособления, кое-где поручни. Ну, в общем-то, конечно, здесь, для того, чтобы здесь отдыхать, нужно иметь определенный, во-первых, определенный задор, во-вторых, определенные все-таки физические способности, возможности. Потому как, здесь, с учетом еще, что здесь очень неровный, очень гористый рельеф, есть очень резкие подъемы, резкие спуски. Ну и, конечно, здесь требуется физическая сила и требуется, определенная сноровка. Вообще, я вот здесь, на этих горочках, дважды с коляски падал. Один раз падал, просто не рассчитал на склоне, проезжал, а еще один раз упал в озеро. Я забрасывал спиннинг, ловил рыбу, и там был спуск. Мне показалось, что он не очень резкий, а был достаточно приличный спуск. И я попытался спуститься к воде поближе, но не удержал коляску, она уткнулась под ножками в камни, и я полетел в озеро. Но, слава богу, в озере не было камней. Вот. Хотя, на самом деле, конечно, это дело плохое, и такой риск не нужен. Все-таки вот здесь лучше соображать, лучше предусматривать и не попадать в такие ситуации. Потому как любые травмы, а хуже того переломы, они на самом деле вообще ни к чему. И для человека, который и так плохо двигается, ничего хорошего не дадут. Но если смотреть как-то внимательно на все, то можно этих вещей избегать. А здесь отдых на самом деле очень хороший. Но с учетом того, что здесь фактически нет интернета. Вот нет интернета. От него отдыхать все-таки надо. И вообще очень хорошо, когда нет зависимости от интернета, нет желания непременно войти в сеть, там прочитать какие-то посты. То есть в течение 2 недель здесь можно жить вне этого всего. И кроме того, здесь, помимо того, что есть грибы, ягоды, и рыба, и все вот такие удовольствия, ягоды, конечно, не сейчас осенью, а в июне, здесь еще, конечно, уединение и тишина. На этой базе летом народу много, осенью народу почти никого нет, и мы бывает, что здесь находимся одни. Хотя база вмещает, человек, наверное, 500, если не больше. Но осенью здесь тихо, безлюдно. Это, наверное, отчасти похоже на то, что когда-то люди, творческие люди, писатели имеется в виду, конечно, в советское время ездили в дома творчества и так далее, где можно посидеть, пописать. Я с собой тоже привез множество черновиков и занимаюсь на самом деле здесь, можно очень сосредоточиться, уйти в свои эти дела. Я черновики, которые здесь какие-то наброски, какие-то этюды, они иногда потом, иногда через много времени срабатывают и что-то пишется. Одно стихотворение, детское стихотворение, которое я здесь как раз у меня появился первый такой набросок, и потом из него уже получился уже из наброска стихотворения. Я его могу прочитать. Но перед этим я хочу сказать, что детские стихи, которые я пишу, я стараюсь писать может быть, в традиции Хармса, Захадера, в традиции Остера. Детские стихи, которые читают и нравятся и детям, и взрослым.
я стараюсь делать именно так. И делать так, чтобы стихотворение нравилось и детям, и нравилось тому ребенку, который вот до сих пор остался в моей душе. Так вот, стихотворение, набросок которого появился здесь, на этой базе, называется «Ежик». Папа ездил по грибы, ежа в лесу добыл. Ежик спрятался под шкафом в норку, ну как будто бы. Мама начала ворчать, и папа ей пообещал, что ежа мы будем вместе ежедневно изучать. Достоверно надо бы знать, а ест ли он грибы, как ежи умеют плавать, отчего их когти слабы, или, может быть, слабы. Классный еж у нас живет, молоко из блюдца пьет и стучит когтями громко в доме ночи напролет. Еж по комнате ходил, папу с мамой будил, и теперь из всех вопросов папу мучает один. Где среди колючих игл ежик прячет кнопку выхода. Вообще вот и в этот раз у меня тоже какие-то целых готовых законченных стихотворений нет, но есть множество этюдов, которые потом, я думаю, станут стихотворением. И плюс к тому еще я тут есть множество разных интересных деревяшек, корней и так далее, что позволяет из этого что-то резать, изготавливать. Вообще вот эта мелкая моторика рук, она как раз вот подстегивается этим интересом, этим творчеством. Просто развивать руки, просто тренировать руки неинтересно. А это интересно, и это дает вот такой еще творческий такой результат. Ну и удовлетворение тоже. Вот. Вообще на этой базе появляются периодически инвалиды, но, наверное, это вот люди старой формации, вот как мы. Люди, которые прошли еще туристские какие-то вот туризм еще 80-х годов, наверное, и так далее. Вот. Потому что здесь, конечно, нет тех условий, которые вот сейчас уже предъявляют. Ну, оно, к счастью и к несчастью, в том плане, что все-таки этот экстрим, если не устраивает себе неприятности, этот экстрим развивает, помогает каким-то образом находить для себя какие-то интересные возможности. Хотя, конечно, здесь нельзя расслабляться. Да. Вот. И еще одно, кстати, вот я хотел бы еще прочитать одно стихотворение, которое не связано с этим местом, но могло бы вполне быть связано с ним. Вот. Посмотрите, вот, кстати, на этот пейзаж. Здесь вот эти огромные мощные сосны. Потрясающие сосны, интересные. Как высокие ноги. И, собственно говоря, вот, наверное, вот эти впечатления меня как раз и подвигли на стихотворение, которое я сейчас прочту. На северо-западе, юго-восток, на горных лугах и речных берегах стадами огромными и одиноко гуляют тени на длинных ногах. Пасутся дубы на холмах и долинах, на кручах могучие кедры стоят. За быстрыми стайками дикой малины рябины усталые зорко следят. Там елки на лапах пружинистых скачут, плетутся осины, дрожа от дождя. А ивы плакучие горестно плачут, в холодный ручей по колено зайдя. Там носит черемуха белую гриву, за ветками пряча богатство свое. И хищные стаи голодных крапив кусают за голые ноги ее. На северо-западе, юго-востоке, на горных лугах и речных берегах стадами огромными и одиноко гуляют деревья на длинных ногах. Вот, собственно говоря, о чем я здесь хотел рассказать. Здесь о многом можно рассказывать, и, наверное, здесь будут еще сюжеты отсюда. Вот сейчас вот мы жжем мангал, и сегодня будут шашлыки, что тоже, собственно говоря, такая, ну, это уже не экзотика, но все-таки это приятный некий такой колорит того, что как-то здесь можно найти. И плюс к тому, конечно, это и возможности, которые все-таки вот их хочется как-то все сохранить. И когда человек получает какие-то неприятные ограничения, связанные со здоровьем, рассеянный склероз часто дает такие ограничения. Вот, к счастью, это может быть все, в общем-то, неучитываемым, потому что эти возможности, эти удовольствия, эти вещи все-таки доступны и хорошо. Я на этом заканчиваю свой сюжет, и я снова прошу вас
подписываться на мой канал. Это создает и мне определенное удобство, и вам создает удобство в том плане, что вы сразу можете найти новый сюжет, который появляется в сети. Ну и за сим я хочу попрощаться. До скорой встречи. Сюжетов будет очень много. Следующие сюжеты будут городские. Может быть, и здесь что-то запишу. В общем, посмотрим. Так что до свидания. Всего вам доброго. До скорой встречи.